Качи. Да, здорово. Как Вань горит. Вот так. Работает над огнем. Мальчик. Мама тут такая. Так, еще пока в кадр не попадет. Тоже Маша. Вот какой огонь развели. Угу. У нас тут ритуал. Да. Парниша, ты просто огонь. Ага. М, Как здорово у нас получилось, да? м. Да. Мама тут Я тут колдую. да, колдует, Как дома. кашеварит. Да, вот наша палатка. Мгм. Ой, да. А вот у нас тут еще есть специальный железный блок, чтобы там хранить продукты на ночь. Да, это железная коробка. Да, там можно... В общем, чтобы медведи не напали, не прибежали и не съели нашу еду, а заодно и нас. Все, ты все разжег? Да, Тим? Ты молодец. Отличный огонь раскочегарил. Я видел. Я Еще будешь кочегарить? Ну давай, еще кочегарь. Ух ты! Вот какой. Вот. Да, замечательно. Вот, стараемся. говорю чуть-чуть. Нет. Такой у нас семейный вечерок в воскресенье.